Ты, да, ты сидишь. Ну давай, стучи, давай. Как ты стучишь? Давай. Давай. Ну давай. Судя по всему, он их где-то припрятан. Есть варианты где? Вы знаете, мы не общались с ним настолько тесно, что вы не посвящали меня в такие тонкости. Может, в квартире? В квартире мы уже искали. Она не на помещение, а на большая вещь. Значит, предположение... А может, Василий что говорит? Подождите. Бандиты? И по телефончику стукнули. Безопасность ребенка лучше не рисковать. Если что, звоните. До свидания. Все? Закончили? Закончили играть? В телефончик зачем стучишь?